Freebirds или Phoenix. Производитель Китай. На 2 с расширением. Две ручки для транспортировки в руках. Одна верхняя, вторая сбоку с уплотнителем, мягенькая. Кодовый замочек на 3 цифры. 4 колеса, колеса двойные на подшипниках. Вот эти два усиленные дополнительно. Здесь жесткая основа стоит, чтобы они не расходились, выдерживали большие нагрузки. Внизу накладка резиновая, чтобы донышко не протиралось. Информационная табличка. Сюда вписывается номер телефона, имя, фамилия. Боковые нашивки, чтобы не протирались по бокам. Вот две. С обратной стороны тоже резиновые накладки. Можно было комфортно ставить на пол, он не вымазывался. Выдвижной механизм, мощный, большой, дюралевый, облегченный на 3 положения. Снаружи 2 карманчика, один бельевой небольшой, второй большой, на всю высоту идет. Центральный отдел. Такой большой бельевой отдельчик. Внутри плотная подкладочка. 2 крепежа на фастексах для вещей. Большие замочки под номером 10. По 2 бегунка везде стоит. Вот. Внизу тоже накладочки на углах, дабы не протирались. Объем его 45 литров. Грузоподъемность рекомендуемая 20 килограмм, но он свободно выдерживает и 40, и 45. Возить можно как на 2 колесах, как на 4, так и на 2, как привык. Вот такая